Народный способ избавиться от скрипа в шатунах. Нужен ключ шестигранный на 8, деревяшка, ну или киянка, молоток. У меня такой вот. Откручиваем. И стучим посильнее. Также хотел рассказать такую вещь. Отличная сумочка, пакетик для инструментов. Вложить все сюда, защелкивается и все герметично, дешево, сердито. Если пьете цикорий или похожие пачки у вас есть, вставляйте. Проверено лично. Ладно, всем пока.